Всем привет, подписчики с Minecraft. Сегодня мы снимаем игру Метель. Будем снимать первую игру, потому что это от созданий русских разработчиков Linked Squad. Назад. Инвентарь, секреты, настройки. Что в настройках? Ага, все нормально. Субтитры. Начать игру. Введите главу, чтобы начать. Ладно. Потому что мы проходим первую. Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. На улице была метель. Я шел, думал, как бы поскорее вернуться домой. Не хотелось в такую погоду находиться на улице. Дорога шла через небольшой лес. Не будет ходить по лесу. Приступ страха сковал меня. Я ускорил шаг. Стоило мне оглянуться назад, как я оторопел. Чья-то фигура бежала по моим следам, пытаясь приблизиться ко мне. Я рванул, что есть мощь. Ладно, ничего страшного. Нажмите. Нажали. Ага, собака гавкает. Хорошо. Что? Так, это что? Отмычка. Значит, она открывается. А как? Во-во-во, открыли. Нужно выбираться отсюда. Как бы я это знаю, что нужно выбираться. Окей, что тут есть? Лампочка. Лампочка. Что это? Ночь. Что это? Ну, лучше ее обратно поставить, наверное. Потому что я слышал то, что... Как ее поставить? Вон. Все. Так, тут что-то. Тут через окно нельзя. Веревка, что за веревка? На всякий случай трогать не буду. Нет электричества. Окей. Так, я смотрел прохождение по игре. Тут что-то должно быть. Ящик с замком. Тут два, я понял. Ну где-то там шкафчик какой-то был, что ли? Тут что ли, я не помню. Нет, тут ничего нет, наверное. Так, тут тоже. Тут ключ какой-то. Кстати, прохождение на время, ну, глава первая, она вроде легкая. Зажатый ключ в тисках. Так, что тут? Молоток. Прохождение тут надо вот это вот разбить. Твою же мать! Так, у меня есть 25 секунд. Так, нам нужно закрыть, я же не открывал. Я вроде больше... вернуться в клетку. Я больше ничего не открывал. Нужно Главное, сесть. чтобы он не заметил, что я вылезала с клетки. Все, закрыли и... Ключ, просто ключ. Так, что? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Что-то здесь не так. Надеюсь, я все здесь ничего не оставил. Да. Видимо, показалось. Так. Все, погнали. Интересно, он может сам найти? Она не закроется, ладно. Но это не важно. Окей. Это на лифт. Бочка. Мне нужен гвоздодёр. Что тут? Дверь она не открывается. Тут тоже ничего. Может, тут еще что-то. Для чего мне ключ? Я сейчас забыл. Это что? Звонок. Это опасно. Во-во-во. Ножовка и изолента. Изолента это сюда. Отлично. А ножовка... Пилка. Теперь я могу включить. И тут нам нужен пароль. Пароль, ребята, сейчас. Тут записочка. Пароль это север, запад, восток, юг. Север должен быть, запад, восток.
Я не знаю, давайте попробуем какой-то. 0. Так, а где? 0, 9, 2, 0, 9, 2. Ай, а где 3? 1. 0, 9, 2, 1. 1, 2, 3, 4. 0, 9, 2, 1. Это не то. Пропустить его. Ага, нет, нет. 0, 9, 2, 1. 0, 9, 1, 2. Да, 0, 9, 1, 2. Лифт, дверь. Нам нужно дверь открыть, закрыть. И все. Погнали. Что тут у нас? Тут нам нужен... Тут цепочка, нам нужна... я не знаю. Что-то нам нужно там. Забыл, как называется. Так, это стекло разбитое. Что тут? Рукоятка. Для чего она, я чуть не помню. Кстати, тут шкафчик. Тут больше нет, да? Рукоятка, может, текчер шкирки. А для чего рукоятка-то? Я не понял, для чего рукоятка. Ладно. Это что? Так, мы вроде не все досмотрели. Кстати, надо все закрывать. Подожди, а мне не кажется, это сюда надо? Винт нужен. Там тоже. Крышка унитаза. Кстати, на улице зима. И маска. Маска, ребята. Маска зайца. Ее можно получить? Подожди, рукоятка от лифта может быть? Нет, там рычаг нужен. Что тут где-то еще может что-то нажимается? Что еще может быть? Так. Что-то подзабыл. Что может быть? Я не помню. Ладно, окей, для чего ножовка? Ой, пилка. Стоп. Ага. Угу. Угу. Я ничего не понял. Ну, я попробую. Подождите, нам нужна палка, и где-то я ее видел. И нам нужна ножовка, как раз. Пилка, то есть. И там где-то должна быть палка. Пилку можно вот эту вот? Нет. Цепочку нельзя. Хорошо. Вот это? Нет. Блин, где же палка? Где же палка? Вот тут надо закрыть. Заперто с другой стороны, да. Ага. Нам нужен гвоздодер. Где же его найти? Вроде в ванну. Кстати.
Отмычка. У меня есть еще отмычка. Тут есть окна, тут тоже есть эти, но они не подходят. А, вон, нашел. Гвоздодер. Отлично. Убираем. Часть кирки. И нам это... Нет, нам нужно оставить вот эту. Дальше. Что еще? Что еще? Блин, что-то забыл. Болт. Да я не знаю, куда нужна пилка. Буду на все нажимать. Я не знаю, куда нам нужна рукоятка. Может, эта палка нужна? Где эта палка? Что? Подождите, нужно пошуметь. Нужно как-то сломать эту стену. Молоток. Но его уже не найти. Потому что он уже использован. Киркой. Что? Лучше закрыть. Лифт включить. Нет питания. Нет, нет. Что это за шум? Шумел. А, забыл. Вроде все. Фух, успел. Надеюсь, все. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Придумал инструменты принесет. Там какие-то еще инструменты должны быть. Ладно, ребят, на это видео закончим, потому что я еще раз пересмотрю прохождение, потому что нужно точно пересмотреть. Потом без видео посмотрю, как его проходить. Мы, ребят, заканчиваем на этом видео. Всем пока-пока.